Так, здравствуйте. Стучало у нас передней подвески. Перебрали все резинки. Все проверили. Шаровые проверили. Все тяги. Все нормально. Все равно стучало. Решили разобрать стойку. Вот я ее снял. Нормально снялась. Так. Стойка. Проверили. Нормально. Все работает четко. Не потекла. Так. Полиуретан в норме. Все. Так. Это я пружину сжал. Так. Вот в чем причина была. Вот этот опора. Подшипник. Опора. Все вместе. Вот этот подшипник. Шо, вот тарабанило, если вам видно будет. Сейчас на свете. Короче, терла по бокам и била вот в эту обойму подшипника. Так. Где она тут? Так, вот она, вот она. Вот тут вот. Стучала, терла вот этой опорой. Вот на опоре, может быть, вот тоже видно. Тут вот нормально, тут она стесалась аж. Заточилась аж. Как бы опора в норме, все. То, что было чуть наискосок. Как бы я думаю, в этом причина. Ford Mondeo 3 дизель. Вагон. Нормальный аппарат. Суппорта. Все в норме. Оторобанит. Поменял сайлентблок на передней подвеске задней. Передний глянул в норме. Граната не стучит. Рейка тоже в норме. Стабилизатор в норме. Все четко. Вот думаю, что вот этот подшипник опоры, вот только на него грешу. Сейчас постараюсь устранить. Потом вам объясню, как это делал. Так. Ну хорошо.